27 июня с супругой приехали на городской водоем, как его называют, Голубые пруды, Немецкие озера. Первый пруд, как сделали его платный первый раз мы здесь. Так по детству помню, здесь детство проводил частенько. Купались, рыбачили, никому ни за что не платили. Взяли донки, прикормки заехали, взяли червей. Так наобум собрались, приехали. Время уже вечер, 6 часов. Думаем, вечер посидим там, утром глянем, что как. И домой. Рядом с домом, тут километров 5, наверное, от дома. Расположились уже. По пару донок закинули. Ждем, посмотрим, что будет. Ветер сегодня, конечно, мама, не горюй. Мы как не поедем, так погода какая-нибудь. Тучи крутит, дождик нет-нет брызгает. Ну ветер сильный. Вообще собирался завтра на Батакару ехать, но там водоем большой, при таком ветре на лодке не заплывешь особо. Решили рвануть на ночь сюда. Такие дела. Вот там за этим бугром Голубые пруды, микрорайон. Вот там вагончик стоит, обелечивает. По прикормке Дунаевская, карп, сазан, карась. Замешал это дело все с горохом, с перловкой и жмыхом. Предварительно не закармливал, чисто так кормушки забиваем. Там что будет, то будет. Такие дела. Ну вот он и первый, прошло 15 минут, такой ладошечный, пойдет на жареху. Вот золотой такой попался. Такой покрупнее уже, пойдет, поклевывает. Я уже доволен. Утки с выводком плывут. Ну и такой ладошечный, нормальный карасик. Пойдет третий. Время 7:30. Поймал 5 штук уже. Такой не крупный, ладошечный. Трофеев пока таких нету. Хотя бы грамм 400, интереснее. Ветер не стихает, прям погода не бешеная. Ну ничего. Главное, поклевки есть. Я уже в принципе доволен. Вечером уже рыбки нажарим. Много нам и не надо. Короче, ловим и радуемся. А вот и ужин готовится. Ветер не стихает. Короче, поймала 6 карасей. Раки, видать, или что, не пойму. Закидываешь, 10 минут спиннинг достаешь, все, кормушка пустая, крючки под ноль, как будто ничего не насаживал. Что не насади, перловку, червя, горох тут у нас еще есть, горох насаживал, пробовал. Все снимает, чистые крючки, и поклевок главное нет. Карась, если подходит поклевка, сразу видно, бах-бах-бах, раз вытащил. А тут поклевок нет, достаешь голое все. Короче, интересный водоем. Ну, первый раз сейчас надо приноровиться. Кукурузу вот не взяли, жаль. Ну, ничего. Экспериментальный выезд состоялся. Рыба есть, ловить можно. И отдохнуть можно. Кустики есть, все, мусорки установлены. Вот бак стоит, там он. Урны еще стоят. Короче, нормально, можно отдыхать. Ветра поставил доску тут, ветрище бешеный, сегодня раздувало.
Короче, готовим ужин. Время 9:30. Раки одолели. Съедает всю насадку. Не успевает карась подойти. Ветер не стихает. У нас ужин. Карасей нажарили. Всем приятного. Будем ужинать и пытаться дальше ловить. Вот кто мешает рыбачить. Достал сначала одну клешню, вот она лежит от рака. И следом вот рак. Объедают всю насадку, сволочи. Не дают порыбачить. 28 июня, без 10:05 утра. Частного дома было. Там пожарки уже приехали. Полыхает все там. Капитально сгорело. Дождь капитально шел. Я в палатке спал, блин. Через палатку попромокало вон все. Так, по краям. Ну чё, небо черное, страшное. Света не видать. Что, будем пробовать ловить. Время 5:30. Сместились в камышек, здесь затишок такой на дамбе. Но глубина сразу с берега неплохая, 1,5 метра, наверное. Закинул поплавки, прикормился. Жду. Начало есть. На червячка. Как он клевал, а? Время 7 часов. Поймала, короче, 5 штук здесь. 4 карася, одного окуня и одного мизинчика окуня выпустил. Так, пару поклевок было, один сход. Дождик моросит, вот 2-й час уже. Я тут сел под кустиком. Одел плащ, пошел. Сапоги. Короче, сидим. Будем ждать, может что-нибудь будет серьезное. Ну, карась такой не крупный, но золотистый. Пойдет на жареху. Погода, конечно, блин. Такой противный дождик прям. Моросит, моросит. Супруга все утро в машине сидит, не вылазит. Непогода. Здесь. Вот такие золотые карасики. Самый то на жареху. Пойдет. Снова полосатый зверюга. Еще и заглотил по самое не хочу. Ну совсем не серьезный. В общем, на этом месте раков нету. Закинул донку. Простоял он у меня, наверное, минут 40. Думаю, достану, проверю. Достал, все на месте. Ну тут как ямка такая среди камыша идет, вокруг камыш. И я так понял, дно здесь травой покрыто. Поэтому рака, наверное, и нету. А там, видно, на его тропу, там как раскальник идет. На тропу на его попало, он мне там покоя не давал. Ну ничего, первый блин комом. Теперь буду знать, где не стоит садиться. Клев не ахти. Так, нет-нет, поклюнет. Нет-нет, клюнет. Ну вот на поплавок. Донка вообще молчит, ни разу не шевельнула. Такие дела.
Ну просто монстры клюют, это вообще третий уже такой. Ну прям золотые, кругленький. Донка заработал, микродуплет. Карасик с окунем. Время 10:30. Я снова место поменял. Вернулся обратно на прежний берег, где начинал. Только сдвинулся от дамбы метров 50, наверное. Тут уже раков нету. Уже не докучает. Ну и клев то не клюет, не клюет. Потом опять не клюет. Была одна поклевка холостая и все. Ну я здесь минут 40 уже сижу, наверное. Подождем еще. Час-полтора и домой. До 12, наверное, посижу. Так, жареху поймал уже. Балдеют там карасики. Хоть дождик перестал моросить, этого прям бесконечный. Думал, не кончится уже сегодня. Поэтому я сидел там в кустах, там хоть спрятаться можно под кустик. Здесь открытая местность. Зато ветер в спину. Ну если дождь опять пойдет, я, наверное, поеду уже домой посмотреть. В общем, такие дела. Клев не особо. Ну, на жареху есть много не надо. Ну вот, в общем, что мне удалось с утра поймать сегодня. Пойдет, жареха есть и коту есть. Дождь не прекращается. Время 11:30. Буду собираться. Надоело в сырости сидеть. Поеду домой. Всем удачи, до скорой встречи.